ежащий возглаголит и не пребудет в вас. Яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся. Яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того, освятим и той будет с нами страх. Яко с нами Бог. И аще на него надейся буду, будет мне во освящение. Яко с нами Бог. И уповая буду на него, и спасуся им. Яко с нами Бог. Все азы дети, иже ми даде Бог. Яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь свет велий. Яко с нами Бог. Живущий во стране все несмертный свет воссияет навы. Яко с нами Бог. Яко отрача родися нам сын и дадися нам. Яко с нами Бог. Его же начальство бысь на раме Его. Яко с нами Бог. И мира Его не с предела. Яко с нами Бог. И нарицается имя Его великое совета ангел. Яко с нами Бог. Чуден советник. Яко с нами Бог. Бог крепого властитель, начальник мира. Яко с нами Бог. Отец будущего века. Яко с нами Бог. Неродись присущий Духа рождает, и земля вертеп непрестанного приносит. Ангели с пастырьми славословят, во свидетельство звездою путешествуют. Нас в городе родись, отроча младу привечный Бог. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Вертеп, если приёшь отогу, пастыри чудо проповедуют, пастыри от востока приём дары приносят. Мы же полу недостойными уставе ангельски тому принесем. Слава Вышне Богу и на земли мир. Придите в учение языком, прежде спаси нас от работы вражия. Слава Вышне Богу, в Вифлееме слышал бесплодный гнезд, на земле мир благословившему выйти. Ныне дева не взошивши, воссеем о светом рачельным, и смиренные возвеси ангельски поющие, слава Вышне Богу. По образу и по подобию свершим преступлением, видит Иисус, преклонив небеса с ними, и сизвенися в отрубу действенную неизменно, внешне годом обновится лучше. Слава явлению Твоему, Избавитель мой Боже! Спаси, Боже, люди Твоя, и воля Твои, достояние Твое, посети мир Твоими войсками щедротами, возвысь рог христиан православных, и не спасли нам милости Твоя богатые, молитвами все пречистые, Владычицы нашей Богородицы, Преснодевы Марии, силу честного и животворящего Христа, Христа бесчисленных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, и же святых отец наших, и вселенских великих учителей, святителей, Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и же святых отца нашего Николая Архиепископа, мир Ликийского, чудотворца, святых равноапостольных Мефодия Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великокнязя Владимира, великие княгини Ольги, и же во святых отец наших, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первого святителя московских и сия Руси, Петра Алексеевна, Макария Филиппа,
Гена и Тихона, митрополитов московских, Филарет Иннокентия и Макария, святителей Иннокентия, Сафроний, епископов иркутских, и всея Сибири чудотворцев, святых славных и добропобедных мучеников, новомучеников и исповедников российских, Владимира митрополита Киевского, Вениамина митрополита Петроградского, Петра митрополита Крутицкого, Илариона архиепископа Верейского, святых царственных страстотерпцев, преподобномучениц, великие княгини Елисаветы и инокини Варвары, преподобных и богоносных отец наших, преподобных отец старцев Обинских, праведных Иоанна Кронштадтского, Алексея Московского, святых блаженных Синепетербургские, Матроны Московские, святых и праведных Богоотец и Акима Иоанна из тех святых, молим Тебя многомилостивый, Господи, услыши нас, грешных молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся великом Господине Отце нашим, святейшим патриархе Кирилле, Господине нашим, высокопреосвященнейшим, митрополите Вадиме, всем во Христе братстве нашим, и о всякой души христианстве, скорбящей же озлобленней, милости Божией помощи требующей, о покровении града сего и веси сей, и живущих в них, о мире состоянии всего мира, о благостоянии святых Божьих церквей, о спасении и помощи с отчаянием и страхом Божиим, труждающихся и служащих отец и братья наших, о оставшихся в отшествии сущих, о исцелении немощих лежащих, о успении, о слабе блажении памяти и оставлении грехов всех прежде отшедших отец и братья наших, сдележащих и повсюду православных, о избавлении плененных и о братьях наших, во службах сущих и о всех служащих, и служивших во святем храме всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй! Вещи молимся, вы же сохранитесь граду сему и весе сей, и святому храму сему, и всякому граду и стране, от глада губительства труса потопа огня меча, нашествия на племенников и междоусобные брани, вы же милостивы, благоуветливы быть и благому человеку, любимому Богу нашему, отвратите всякий гнев на недвижимый, и избавите от належащего и праведного своего крещения, и помилуйте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, вижу, слышите Господу Богу глас моления над грешными, и помилуйте нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителя наш, упование всех концев земли, сущих море далече, и милости к милости будь, Владыка, грехах наших, и помилуй ны. Милости в бой человека любит Бог, если Тебе славу отсылаем. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Мир всем и любовь Твоему. Главы наши, Господи, в преклоне. Тебе, Господи. Тебе, Господи Иисусе Христе Боже наш. Молитвами все пречистые Владычицы нашей Богородицы Пресная Дева Марии, силой честного и животворящего Креста, Предстательницы честных небесных сил бесплотных, честного славного пророка, предтечи крестителя Иоанна,
святых славных и всехвальных апостолов, святых славных и добропобедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, и жал святых отец наших, и вселенских великих учителей, святых Василия Великого, Григория Богослова, Иоанна Златоустого, и жал святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского, чудотворца, святых равноапостольных Мефодия Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира, великие княгини Ольги, ниже во святых отец наших, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первого святителей московских и всея Руси, Петра Алексеиона, Макария Филиппа, Ива Ермогена и Тихона, митрополитов московских, Филарета Иннокентия и Макария, святителей Иннокентия, Сафрония, епископов иркутских и всея Сибири чудотворца, новомучеников и исповедников российских, Владимира митрополита Киевского, Вениамина митрополита Петроградского, Петра митрополита Крутицкого, Илариона архиепископа Верейского, великих царственных страстотерпцев, преподобномучениц, великие княгини Елисаветы Иннокене Варвары, преподобных отец наших, старцев Оптинских, великих праведных Иоанна Кронштадтского, Алексея Московского, святых блаженных, Ксении Петербургские, Матроны Москвы. И звезда показывает веса солнца сущей во тьме, здорово все поклонишься, верой просвещая миг, и постыдешь чудо, ангелом воспевающим и глаголющим слово Вышних Богу. Речи Господь, Господи моему, сидя одесную мне. Господи Иисус, уродшимся земным иудейским, от восток пришедшего сви, поклонившись Богу человечусю, и сокровище свое усердно отверши, дары честные приношу Аху, искушенно золотая ко царю веку, и ливанья ко Богу всем, яко тридневному же мертвецу смирно бессмертному, сия зацепленьте, поклонися рожьему все, спаси души наша. Слава глаз четвертый, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Веселись Иерусалиме, торжество ты сильнейшее Сиона, не сирене разрешится солнце суждения домового, раном открылся, змею празднились, и уже обрели первые, ныне узрит родителя выше мороси, о глубина богатства и премудрости разлому. Спасение начало бы с миру всему Богородице ради, младенец порождается из Неси совершенный Бог, и Рождеством детство причастует, пленницы греховные разрешает перед нами, и младенца ради имени врачу и же вечеря болезни, далеко стоит, обо вся тварь да играет. И ныне глаз, той же и ныне пресная, веки веков, аминь. Верьте, пресвятице Иисусе Христе Божий, и освятя вас приемша, постережилась и поклонишася, так долго пророческое исполнися проповедь. И английские силы дивляху сену пьющие глаголющие, слово схождение Твое, Твое единое человека любчие. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Oh,
постыдется, все нищего свои Господь услышай, и от всех скорби его спаси. О, получится ангел Господи, любит боящихся его, и избавит их. Кусите, видите, яко благо Господь, блажен муж и же уповает най. Бойтесь Господа все святые его, яко не священие я боящимся его, богатем нищаше и взалкаша, взыскающее же Господа, не лишился всякого блага. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Видев здесь житель гибнема человека, руками Боже создал, преклонив небеса сходит, всего же одевы божественное чистые, всего существует воистинного пульса, яко прославися. Слава тебе! Мудрость, слово и сила, сын сей очи, сияние, Христос Бог, силу таися, и лика примирных, и лика на земле, и во человечестве обновил есть нас, яко прославися. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Изнеси чрево священное слово, явение пальна живо, писанное купиною, смешено зраком человечьим Бога, пляты древние разрешающие горькие, и Боже земные слави. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Изнеси чрево священное слово, писанное купиною, смешено зраком человечьим Бога, Евы окаянную тропу клятвы древние разрешающие горькие, и Боже земные слави. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Показа звезда прежде солнце слова, пришедшего ставите грехи, Богом явиво убозим вертеть, и милостивого тебе перед нами повидно, и Боже радующийся, видя у самого и человека, и Господа. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу! Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос рождается, славите, Христос в небе срочите, Христос на земле возносите все, пути Господи все земля, и веселье Господи люди, яко прославися. Прежде века до царожденного нетленно сыну, и последнего девы, воплощенному бессемену, Христос.
от нас яко благо человеколюбие. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Утверди меня на тем надеющихся, утверди, Господи, церковь, и растяжайся честной Твоей кровью. Владычица, прими молитвы раб Твоих, и избави нас от всяких нужды и печали. Пресвятая Богородица, спаси нас, святители Христу и Николай, Иннокентий, Софрониан, Иннокентий, молите Бога о нас. Все святые, молите Бога о нас. Благословен Бог наш, всегда на непресный, во веки веков. Ибо Бог помогает мне и Господь мне, Господь доступен, души мои отводи злая врагом моим, истины Твоей потреби их, волю пожиру Тебе исповемся, имени Твоему Господи, яко благ, яко всякий печаль избавил меня вести, и на враги мои возри око мое, внуши Боже молитву мою, не презри моление мое, говорми ми услыши мя. Во скорби печали моей и смятося гласа вражи, и от стужения грешнича, яко уклонишенное беззаконие во гневе, враждовах у мне, сердце мое смятися во мне, и боязнь смерти напади на мя, страх и трепет прииди на мя, и покрими тьма, или сторож не приди, я как в глубине, полищу и кочи. Все удалися, бежа, водворися в пустыне, чая Бога, спасающая мя от малодушия, от бури потопи, Господи, и раздели языки их, видим беззаконие и пререкание во граде, днем и ночью обыдите по стенам, беззаконие тут посреди его и неправда, и не оскуди от стон его лихлая речь, яко аще бы враг поносил, мы претерпел бы хуба, и аще бы ненавидя меня мебе. Звездою очокуся, Тебе кланяйтесь, солнце правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе. Донде же положу в раи Твое подножие ног Твоих. Рождество Твое, Христе Божие наш, воссия мир и свет разума, в небо звездам служащий. Звездою очокуся, Тебе кланяйтесь, солнце правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе. Жезл силы послети, Господь, от Сиона, и господствуй посреди врагов Твоих. Рождество Твое, Христе Божие, мир и свет разума, в небо звездам служащий, звездою очокуся, Тебе кланяйтесь, солнце правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе. С Тобою начало в день славы Твоё, во светлостях святых Твоих. Рождество Твое, Христе Божие наш, воссия мир и свет разума, в небо звездам служащий, звездою очокуся, Тебе кланяйтесь, солнце правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе. Из чрева прежде день не сородих Тя, клятся Господь, а не раскается. Ты рево век по чину мелкий седекову. Oh, yeah.
Святейшего Патриарха Московского сия Руси и Господина нашего Высокопреосвященнейшего Вадима, митрополита Иркутского и Ангарского, Преосвященный митрополит, архиепископы, епископы, весь священнический монашеский чин, братья и сестеры, прихожан святого храма сего, вас всех православных христиан, да помянет Господь Бог во царстве Своем, всегда ныне пресно и во веки веков. Еще веру, как я и сам прочистое тело Твое, сия и сам очная кровь Твоя. Молюсь, чтобы Тебя помилуй, и прости мне прегрешение, вольно, невольно, и расплыл мне же делом, нежеведним и неведним. Исподоби меня осужденно причастить всех причистых Твоих тайн поставления грехов и в жизнь вечную. Аминь. Вечери Твои тайны дни, Сыне Божий, причастника меня прими, ибо врагом Твоим тайно поверь мне, лоб занятий дам яко Иуда, но яко разбойник исповедовать, а помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не суд или осуждение будет мне причащение святых Твоих тайн, Господи, да успели исповедовать Христа Бога, давайте суд Твоего православного имя. Читайте. Аминь.
Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. В яслих возлеги наши ради спасения, Христос, истинный Бог наш, мы благочистые Своей Матери, и подобных и богоносных Отец наших, и всех святых помилует и спаси от нас, как у блага человека любит. Великого Господина Отца нашего Кирилла, святейшего патриарха Московского и всея Руси, и Господина нашего Высокопреосвященнейшего Владимира Митрополита Иркутского и Ангарского, настоятеля братья Преподобного Святого Храма,